Всем привет! С вами Кристина. И это видео посвящается Ивану Дорну. Кто любит Ивана Дорна? Я обожаю. Ну, хотя я знаю только три песни, но они, эти три песни зажигательные. Первая песня это Сибирное сияние.

вот э, такой фрагментчик. Теперь я буду с вами говорить. Иван Дорен там популярный такой, правда. Певец, он очень хорошо поет. А сейчас я быстренько забью на YouTube. бегуди. прослушайте эту песню. Правда, клип я вам не покажу, но покажу очень ржачный клип, который я сама смотрела. Сейчас. Там можно охренеть, это пропустить. Это надо пропустить. Это очень смешное видео. эта песня бигуди напоминает Вот это, в общем, и все. Это такой фрагментик. Сейчас он заткнется. Сейчас вам удобнее станет меня слушать, если он когда-нибудь заткнется. Да. Представляете, заткнулся. Еще мою любимую песню сейчас забью бы. быстро. и Дорн мне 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 неудобно набирать Орн. Но получилось не Дорн, а Орн. Вот, вот эта песня. Стыца Мэн. Стыца, -сам... Стыца Мэн уже. Да. Называется песня так. Сейчас. Вот так немножко продвинула эту хрень какую-то. Ой, забыла вам звук. А, простите. Это было. Вы издеваете. О. Ну, конечно. Mm-hmm. 哦。Oh. и хватит. А может, сейчас мы узнаем еще какую-нибудь песню. Я не знаю, как вам сказать, но может я сейчас наберу. Он ну, не... невоспитанный. А ну давайте послушаем. Хорошенькая песенка. Невоспитанный. Эх, невоспитанный мальчик. простите не очень видела Ой, я вам не хочу это показывать, это а ужас какой-то. Фух, заткнулся. Вот такое иногда у песни Ивана Дорна не всегда благоприятное. Ну что ж, с вами была Кристина Шевелева. Так что подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И до скорой встречи. Пока!